Что ж, я так понимаю, вы пришли сюда на модификации по бимке взглянуть. Их есть у меня. Начнем, пожалуй. В прошлой части я дал вам всю основную информацию о самой игре и модификациях к ней. Кстати, рекомендую вам ее посмотреть, а то ничего понятно не будет. Но, как оказалось, есть еще кое-что достойного вашего внимания. Как, например, водный и воздушный транспорт. Вон, смотрите, какой тарантас летит. Или вот более серьезный вариант. А как вам такое? Возможность летать в этой игре открывает невиданные ранее горизонты. Очень расслабляет лететь над всей картой и чувствовать себя порхающей птичкой. Или может даже индюком. А если серьезно, то в каком-то смысле это даже может быть и медитацией. Помните, когда я говорил в прошлом видео, что для этой игры есть моды на любой вкус, я не шутил. Тут реально есть все, ну или почти все. Как, например, самый проработанный авто в игре. Вот этот кабриолет. У него отличная модель и высокий уровень проработки. Он имеет ряд фишек, которые ставят его на уровень выше уже имеющихся авто в игре. Мало того, что здесь каждая мелочь проработана, начиная от кучи датчиков и электронных систем, заканчивая полностью функциональной мультимедией, в которой также можно все настроить, как в реальной машине. Могу представить, сколько разраб потратил своих нервов, чтобы такую работу просто на форум за бесплатно выложить. И да, некоторые модификации нередко публикуются на платной основе, но ничего не мешает вам найти, так сказать, альтернативные методы. На всякий случай скажу, что я против пиратства. Осуждаю. Как вы думаете, какой самый большой проб в игре? Огромное желе? Как бы не так. А как вам огромный самоходный кран, который поднимает БелАЗ? Или даже целый паром с БелАЗами на борту? Да он просто огромен. А вы, наверное, заметили, что FPS в этой сцене довольно низкий. Так что хочу вас предупредить, чтобы вы не спешили устанавливать в ППХ данные моды. Хоть минимальные требования самой игры довольно низкие, к сожалению, некоторые модификации требуют настоящих игровых монстров с 4090 Ti в SLI режиме и просто неприличное количество оперативной и видеопамяти. Видимо, в следующий раз, чтобы снять видео, мне придется суперкомпьютер арендовать, чтобы просто 10 секунд видео записать. Ну да ладно. Кстати, еще забыл сказать, что из-за того, что игра постоянно обновляется, старые модификации могут не работать в новых версиях. Ну, то есть высока вероятность получить в лицо смачную порцию такого No Material или No Texture. Поэтому всегда сверяйтесь с текущей версией игры и читайте сообщения от разработчиков модов в патчноуте. Довольно необычно видеть, как игра, которая изначально выглядела как фанатский мод к третьему Крайзису, в итоге превращается во что только душе угодно. Эти ваши вартандеры, евротраки и прочие симуляторы — это все прошлый век. Настоящие эстеты знают цену месту на своих жестких дисках и не торопятся его забивать всяким цифровым шлаком. Потому что если есть моды, зачем нужны все эти инновационные проекты за горы денег, когда буквально в метре от них бесплатно лежит пак модов, который выглядит и является более качественным и продуманным. Представляю, как у любителей инноваций там припекло по ту сторону монитора. Ха-ха-ха-ха. Они же еще, наверное, побегут в комментариях защищать недопиленный кусок шлака за $750 в 30 FPS. Пфф. Да ладно, знаю, что вы в порыве смачного бугурта выключили ролик, а значит оставшиеся зрители узнают про самую киллер-фичу для этой игры. Вы же знаете, что Бимка — это однопользовательская игра. Нет, вы, конечно, можете подключить два джойстика к одному компу и как дебил с другом играть в это, но я недавно нашел мод, который просто не укладывается у меня в голове до сих пор. Я говорю про проект BeamNG Multiplayer, то есть кто-то решил, что мало всех тех модов, которые были до этого. Он решил еще мультиплеер сюда запихнуть. Я думал вообще, что все будет работать криво, но у меня все работает подозрительно стабильно. Большинство серверов ванильные без модификаций, но если захотите играть на серверах с модами, придется очень долго ждать загрузки всех необходимых файлов. Коммуникация игроков происходит либо через неудобный текстовый чат, либо через Discord. Как, что и куда устанавливать, сами загуглите, не маленькие. Я изначально хотел сделать более подробное погружение в эту тему, но контента тут пока еще маловато, так что как-нибудь потом сделаю. Спасибо, что остаетесь абонентами моего канала, ваш просмотр очень важен для нас.